Ресничатые и бакаловидные клетки находятся в эпителии слизистой оболочки бронхов. Они принимают участие в мукоцилиарном клиренсе, то есть в процессе, когда за счет движения ресничек идет самоочищение дыхательных путей. В ответ на альтерацию слизистой оболочки бронхов вирусами либо другими агентами идет повышение судистой проницаемости, миграция клеток воспаления, высвобождение цитокинов. Нарушается дренажная функция бронхов. Тем самым возникает отек слизистой, гиперсекреция мокроты, нарушение мукоцилиарного клиренса, снижение моторики бронхов, бронхоспазм, слущивание эпителия и обнажение рецепторов и гиперреактивность бронхов.